Мы никогда, мужчины, никогда не поймем женщин. И, наверное, женщины тоже нас никогда не поймут. Но кто-то сказал, сколько он изучает женщин, тем загадочнее становится. И потому что мы просто разные. Не потому что кто-то циничнее других, или не потому что мы не хотим понять, а потому что просто мы разные люди. Вы знаете, то, что я могу сказать на сегодня, это то, что нельзя не признать это. Что женщинам выпадает такую участь, такие боли и такие просто эксплуатация и такие какие-то нелепые издевательства, которые мужчины никогда не узнают. И это жаль, и это очень плохо. Я думаю, если не мы, кто же это остановит? Я думаю, мы должны это остановить. Мы должны постараться уменьшить боли наших жен, наших мам, наших сестер, наших дочерей. Вообще, все женщин на свете. Я не знаю, надо наконец-то всем нам брать ответственность за это. Знаете, историю, которую мы читали, историю, которую мы вернее смотрели, это история одной всего лишь женщины. Алена Волкова. Есть вообще, эта кассета будет на продаже, это просто чуть-чуть вам показали, но 2 кассеты. Мы будем серии такие выпускать, не только женщин, но и мужчин. Видео будет называться «Судьба человека». И вы можете брать, она сейчас уже продается, вот эту кассету, вы можете прийти домой нормально смотреть, будет там более видно. Просто здесь не надо, чтобы она была так видна. И хочу просто, чтобы вы знали, что есть некоторые мужчины, кому Бог уже начинает открывать глаза. Есть некоторые мужчины, которые уже начинают понимать, что не так жить больше нельзя. И нельзя, даже мало того, что с нами это не происходит, но нельзя нам быть очевидцами, нельзя нам сидеть где-то в стороне, чтобы другие вот так мучились дальше. Мы хотим это решить 2 способами. Помочь как-то остановить источник или преуменьшить источник боли женщин с одной стороны, но с другой стороны постараться тоже сделать женщин сильными, укрепить женщин так, чтобы они могли тоже постоять за себя. И сегодня, и на то и другое, я думаю, что нам удастся сегодня дать ответ всем женщинам. Прежде всего, я хочу поприветствовать всех, кто здесь у нас первый раз. Может быть, женщина, может быть, мужчина. Но если вы еще не приняли Иисуса в сердце, вы у нас первый раз. Не, подождите, не хлопайте еще, рановато. Если вы у нас первый раз, может быть, не первый раз, но вы вот хотели бы поближе познакомиться с Иисусом. Вы пришли сегодня, это не случайно, Бог вас привел. И я хочу, чтобы мы помолились за вас, чтобы вы встретились с Богом. Так что все, кто у нас первый раз сегодня, или может быть не совсем первый раз, но вы бы хотели познакомиться с Богом, покаяться в своих грехах, принять Иисуса, попросить или милость от Него, получить Его утешение. Пожалуйста, все, кто у нас первый раз, может быть не первый раз даже, но вот вы у нас, и вы бы хотели, чтобы ближе и познакомиться с Иисусом. Помашите, пожалуйста, вашей рукой, кто у нас первый сегодня. Рады вас видеть, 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 рады вас видеть. И мужчинам, и женщинам. Слушайте, на самом деле, чего хотят женщины? Правда? Можно именно суммировать все это в одном слове. Особенно вопрос со стороны женщины, мужчины, вернее. Чего хотят женщины? Это хороший вопрос. И хочу вам сказать, вы думаете, что, наверное, все женщины или всем женщинам известно, чего хотят женщины. Хочу вам сказать, нет. Даже самим женщинам не всегда известно, чего хотят женщины. Поэтому мы должны этот вопрос задать их Творца, который очень хорошо знает, что нужна женщина.
Следующий вопрос, который можно здесь подчеркнуть. Возьмите свой конспект, это вам пригодится. Это то, что все вопросы и проблемы женские, все проблемы женщины, ну-ка послушайте, все женские проблемы, вы знаете, с этого фильма можно прийти к какому-то простому выводу. Все женщины, с которыми женщины потом сами сталкиваются в жизни, начинаются с детства. Если девушка с детства не получила или не дополучила чего-то в жизни, в детстве, в жизни своей, она потом, вот эта нехватка, недополученная, будет охотиться за ней всю жизнь. Понятно, что я говорю или нет? Допустим, в этом случае девушка это хотела бы в центре внимания. О, как это знакомо. Как это знакомо, особенно женщинам. Очень со вниманием. И вы знаете, откуда это внимание должно прийти? Именно поэтому в каждой семье должен быть отец. Потому что женщины по своей природе и сути была взята откуда? Из ребра, из боку мужчины. У нее всегда будет потребность в мужском покрытии. В чем будет потребность? В мужском покрытии. И это покрытие нужно давать не от мужчины на улице. Но Бог предусмотрел так жизнь, чтобы в каждой семье поэтому была папа и мама, чтобы каждая семья была полноценность. И оттуда вот уже начинаются проблемы. И когда ребенок либо не имел отца, девушки, либо не имела отца, либо отец был, но он никогда не знал его роль как отца. Вы знаете, что не все отцы знают роль отца. Их же не учили, как сыграть роль отца. Он знает, что как постфактум, да, я отец, потому что у меня ребенок родился. Но что с ней делать? Он-то не знает, не в курсе. Он-то знает, что я папа, даю деньги на образование, даю, еще покупаю и все. Но что Бог доверяет мужчинам, отцам, дочерей, чтобы восполнять некие инстинктные, закрытые женские потребности уже с детства, мало из отцов кто знает. И поэтому нужна эта ласка, которую потом женщинам приходится искать в объятиях чужих мужчин и чужих дядей. Надо было их давать, надо было эти ласки, эти прикосновения, эти объятия давать именно девушке, когда она совсем еще мала. Потому что она это потом будет чувствовать всю жизнь, что чего-то не хватает. И она этого отца, кого не было в детстве, будешь продолжать искать в соседе, в прохожем, дади, в институте, в одноклассника, в однокурсника, мужья вообще. И женщины в основном не секс ищут, покрытие ищут, отца ищут. А мужчины, у них один только язык, один только слово. Они же не знают, что это ласка ей нужна, или забота ей нужна, или покрытие. Они вообще, 90% мужчин вообще это никогда не слышали. Поэтому как только что они видят, их взгляд встречается с взглядом женщины, они говорят, о, она что-то от меня хочет, значит она хочет, чтобы я ее эксплуатировал. Но они так не говорят. Они говорят, я тебя люблю. Просто чтобы завладеть ей. Что имеется в виду? Они, мужчины в основном, это не потому что они плохие, потому что они неграмотные. И потому что по натуре мужчины в основном завладатели. Бог их создал быть завоевателями. Поэтому для него это становится особенным объектом гордости. Завоевать и эксплуатировать как можно женщин. Особенно те, которые подаются на это. А они думают, что они подвиги совершают. Жалко вам, женщинам, что вы не слушаете разговоры, какие ведутся между мужчинами.
Ani podvigi sovershait. Na saunde leta ni podvigi eta glupo ni lepo no natnoshenie ni vejda vasheloveka. Exploitatoska. Это издевательство. Мужчина никогда не задумываются, что женщина – это душа живая. Никогда. Знаете, как мужчина воспринимает женщину? Тело. Все. Только исключение тех, которые Бог понял и открыл глаза. Но для женщины она нуждается в любви. А любовь для нее – это не секс. И любовь для женщины, она нуждается больше, чтобы ее любили не только ее тело. Хотя она делает тело грандиозное, какое-то пышечное, но она использует тело, чтобы ты обращал внимание не настолько на тело, а чтобы мы обращали внимание на нее. Она хочет обратить, привлекать твое внимание, говорит, я здесь, за этим телом я стою. Посмотри мое тело, посмотри на меня, через тело привлекать внимание, чтобы на меня смотрели. То есть они знают, что они есть личность внутри. Женщины хотят, чтобы их любили душу, дух, душа и тело. Тело на последнем месте. Но они просто используют тело как контакт, чтобы любили их дух и душу. А мужчина никогда как слепой не видит душу, не духа, но тело хорошо видит. Поэтому он делает то, что надо делать с телом. Поэтому вы не можете их обвинять. Пока их не образовать, ничего не поможет. Кто-нибудь слышал меня сегодня? А если женщина начинает протестовать, что живот меня это самое, она хотела стать личностью, чтобы на нее, тогда он начинает ее любить и бить, и сломать. Живот ты же годится только для эксплуатации твоего тела. А чего ты еще хочешь? Забываешь, что не, это она не только тело, она еще и дух, и душа. Вот откуда конфликт. Поэтому женщины никогда не должны были так преподнести себе к мужчине, как источник их неудовлетворения. Женщина должна понять, что она хочет и ищет, и ее удовлетворение, которое она хочет, не телесное. На самом деле удовлетворение, какое женщина хочет, это духовное и душевное. И поэтому умная женщина должна осознать, что ни один мужчина не даст ей это. Следовательно, даже если ты не дополучила это в детстве у папы, ты должен найти источник другой. У другого папы, лучшего папы, который может это тебе дать, потому что ему тело твое не нужно. Но он знает, как прикоснуться к твоему духу, то как раз где ты нуждаешься в прикрытии. И он знает, как прикоснуться к твоему духу, то где тебе больше всего больнее всего. Но женщины мало тоже грамотные, мало из них кто это знает. Они видят только в том, что нуждаются во внимание, и ищут это у прохожих мужчин, которые потом это все просто злоупотребляют. Вот это то, что этот фильм говорит нам. Что можно еще в этом фильме подчеркнуть, друзья? Слушайте, у женщины все, хочешь не хочешь, у кого-то скрытое, у кого-то ярко выраженное, но это правда, то, что эта девушка говорит. Почему именно этот фильм показал? Я хотела внимания. Была отличница в школе, танцевала, первое место занимала, но потом, а где же эта сцена? Кто меня, где мои поклонники? Женщины должны иметь поклонники. Это правильно. Но слушайте меня, друзья, ошибка в чем заключается? Заключается в том, что мы ищем поклонников людям. Ответ в одном. Надо самому стать поклонником. Вот самое главное внимание. Вы не поняли меня? Когда ты станешь поклонником ему, тогда ты станешь актрисой одной аудитории, одного зрителя.
zritelj tvoj ni bude mužiki nasilnikov, который тебя будут только использовать, но зритель, самый главный зритель тогда на тебя будет. Почему? Потому что он говорит, что кого ищет Бог? Поклонников в духе и в истине. Женщины должны стать поклонниками Бога в духе и в истине, тогда сам Бог не то, что обратит на них внимание, он начинает такое внимание на них обращать, что он начинает сам искать их, а он самый главный мужчина. Кто-нибудь слышит меня сегодня или нет? Но из-за неграмотности, что женщины делают? Может быть это, может быть этот, может быть тот, может быть тот другой, может быть тот. Себя подстраивают и попадают по крупному. И это потом очень больно заканчивается. Попадаются. Потом, к чему это выражается? Что это порождает в женщине? Потому что потом, рано или поздно, я еще одно вам скажу. Каждая женщина потом, со временем, приходит к себе, очнулся и осознает, что, слушай, стоп, не поняла? Это же меня используют. Все женщины к этому потом приходят. Слушай, стоп. Думала, искала одно, а получила совсем по-другому. И когда женщины начинают понимать и осознавать, что их только использовали и эксплуатировали, знаете, что начинает подниматься в них? Агрессия, обида и гнев. Некоторые вообще подряд на весь мир обижаются. Некоторые на мужчин обижаются. Обижаются и выходят опять второй, третий. Потому что где-то, потому что не это выход. Выходят второй, третий, потому что думаю, ну, может, на этот раз повезет. Может, на этот будет искушение. Ничего не повезет. Надо, чтобы ты сам или сама поняла, то ты. Знаете, когда человек не понимает, допустим, если я не понимаю, потому что это не стандартный стакан, это слишком большой стакан. Но если я не понимаю, что это стакан, и я не понимаю его предназначение, к чему это использовать, и я его беру и забиваю гвозд. Да? Если я его использую как молоток, и использую его, чтобы забивать гвоздь, что с этим стаканом произойдет? Разбьется, конечно. Разбьется. И что это обозначает? Очень просто. Когда мы не знаем предназначение чему-то, мы его уничтожаем. Допустим, если вы не будете знать, к чему, допустим, однажды кто-то мне подарил костюм из нашей церкви здесь. И этот костюм стоил $3000. Я никогда в жизни не знал, что такой костюм существует. Но, короче, попали в мои руки. А мне между собой говорят, а он был не в моем вкусе. И я это самое думал, во-первых, у меня проблема, я не могу одеть костюм, который $3000. Мне что-то неудобно, я еще не дорос. С другой стороны, я думаю, неудобно, давай я возьму. И я не знал ценность. Оказывается, там есть какие-то названия, венчасы или что-то такое. Ну, короче, оно не есть каждодневный костюм, надо его одевать на определенные мероприятия, на культурные, это самое, на бутик, банкет, презентации. А я думал, что это самое, я же привык, чтобы только мой костюм, который я это самое, каждый день это самое, чтобы это самое. А оказывается, это совсем другое. И что я сделал? Взял и подарил какому-то там парню в селе, который...
Где вообще это дело не годится? Что это такое? А потом, когда мне надо было идти куда-то, меня пригласили на другой банкет, где все элита Украины собрали, богатые люди. И мне говорят, эти люди, которые мне подарили, пригласили, говорят, что у вас это костюм, который мы вам подарили, есть? Чтобы вы могли одеть его на эту встречу, как раз все такого элита будут. Я говорю, Человек не знает ценность. И испортил все, короче. Мне сказали, слава Богу, они хорошие и простили. Говорят, хорошо, поехали. Мы сейчас пришлем к вам, завозьмем машину, вы возьмете другую, а потом вы оденете, это чтобы вы на уровне были. Мы хотим гордиться нашим пастором. Ну, короче, об этом, о чем речь идет. Очень хороший пример, между прочим. Что я там его не оценил. И потом пришлось покраснеть чуть-чуть. То же самое, когда ты что-то не знаешь, ценность, и не знаешь его сил, не знаешь его содержание, не знаешь его, не понял что-то. Ты просто с ним поступаешь как... Я хочу вам сказать одно. Не только мужчины не поняли и не знают, не осознают ценности женщин. Поэтому такое отношение. Но больше того, и что еще хуже, в том, что сами женщины зачастую сами себя не знают, не познали. Не знают свою ценность, не знают свое предназначение, не знают цену на себя. А вы знаете что? Если вы не знаете цену на себе, кто вы и свою ценность, другие люди, кто знает, будут употреблять и контролировать вас. Другие люди будут употреблять, использовать. Это то же самое, что у вас дома лежит, но может быть, что там лежит дома, что можно использовать. Видеомагнитофон. Ну, потому что вы бабушка, вам 70 лет, а ваш сын или ребенок подарил вам, преподнес вам подарок. Видеомагнитофон на день рождения на 70-летие. А у вас, ну, магнитофон. У вас там лежит, первый год, второй год, нечего включить. И не на что смотреть. А у вас как раз сосед, 17-летний мальчик, знает цену на это видеомагнитофон. И вы думаете, чего каждый вечер собираете его? Что он там с ним делает? Потому что то, что вы не знаете цену, на что вы не знаете цену, другой, кто знает, кто ценит, кто знает, что вы владеете, будет манипулировать и использовать вами. Если вы не знаете цену на себе, вы не, вообще-то то, что мы не понимаем, если мы не знаем ценность чего-то, мы не владеем ими. И мы не можем ими распоряжаться. Мы с вами можем полностью распоряжаться только теми вещами, которые мы знаем ценность, которыми мы разбираемся. Понятно то, что я пытаюсь сказать или нет? То есть только если я полностью знаю, как эксплуатировать вот этот микрофон, допустим, большинство того, что у нас с вами дома, мы эксплуатируем только наполовину, на 20%, на 30%, на 50%. Почему? Потому что мы не разбираемся, мы не считаем полностью историю, мы не специалисты по нему. Ты можешь полностью эксплуатировать что-то, использовать и всю пользу с него брать, только если ты его знаешь, ценность на него, цену его, понимаешь его цели, его предназначение полностью. Правильно? Вот мы также, когда мы себя не понимаем, мы не знаем цену на себе, мы даже не можем распорядиться своей жизнью. Другие люди распорядятся нами. И женщины, которые больше всего страдают в этой жизни, которые больше всего плачут, они даже плачут не потому, что другие на них, цену на них не знают, а потому что они себя, на цену на себя не знают,
Поэтому другие топтаются над ними, распоряжаются ими, потому что они не стали. Итак, чтобы женщина перестала плакать, каждая женщина должна понять, прежде всего, что я лично создан по образу и подобию Бога. Я образ Бога. Я его дочка. Я создан по его образу, чтобы отражать его и царствовать, и царить. Даже без мужчины. Он создал меня по его образу сначала. Я подобен на него сначала. Я сама должна сначала осуществиться. Я сама сначала должна состояться. Я сама сначала должна исполнить и выполнить предназначение Божье на свою жизнь. Тогда она исполнена, потому что она нашла свое предназначение, ради чего Бог ее создал сюда. Она поняла себя, она разобрала в себе, кто она, чему. Она знает ее возможности, она знает ее потенциалы, она знает ее полную цену на себя. И поэтому она может себя применить в жизни, в обстоятельства, и не позволяет, чтобы другие распорядились ею и ее судьбой, потому что она разобрала в том, кто она сама есть изначально. Кто-нибудь слушает меня или нет? Но беда женщин в том, что а зачем мне особенно напрягаться? Ну, закончу институт, а зачем что-то дальше? Ну, я же выйду замуж, пускай же муж об этом позаботится. А зачем мне там напрягаться, идти вообще в институт идти? Зачем? Я же все равно выйду замуж. А что, я буду сяду с детьми дома? Поэтому зачем? Ну, я же все равно выйду. Это как однажды я спросил у одной девушки, грамотная, нормальная девушка. Я говорю, слушай, возьми эту видеокассету посмотреть, ты же бизнесом занимаешься, тебе пригодится. Она говорит, а у меня нету магнитофона дома. Я говорю, чего? Ты же зарабатываешь деньги, нормальные деньги ты зарабатываешь. Она говорит, а смысл? Зачем мне, говорит, смысл, зачем мне магнитофон купить? Я говорю, как это смысл? А как ты информацию некоторую черпаешь? Она говорит, а зачем? Я жду, когда я выйду замуж, тогда, наверное, мужа будет. Или... То есть вся жизнь привязана к какому-то мужу, который неизвестный вообще. Я говорю, а у тебя уже жених есть? Не. Значит, 30 лет не будет мужа, все равно не будет ничего, ни прогресса в жизни. То есть очень много таких женщин. Они привязывают свое счастье, свою судьбу с каким-то неизвестным, может быть, маньяк какой-то попадется вообще, не до магнитофона будет. То есть... Ну, конечно, не дай Бог, допустим, говорим. То есть женщины должны тоже научиться сначала самому реализовываться, состояться в Боге. То есть если вы не поймете свое полностью предназначение, вы будете зависимы от того, чтобы кто-то другой вами распорядился и вами пользовался. И это будет как тот магнитофон бабушки, который там стоит, а сосед приходит, использует как очень напомню, а ты думаешь, а чего есть? Надо реализовать, что я есть кто-то. И это самая большая проблема женщин на сегодняшний день. Они не осознают, что они личность. В пятницу я собрал женщин, лидеров, которые работают по разным, с другими женщинами. И там была молодая девушка, 20 с чем-то лет. И она слышала все, что мы говорили, и в конце она говорит такие слова. Я слышу все, она самая молодая была, и говорит, мне кажется, что я не из того света. Но она уже в церкви 6 лет, она уже в церкви, уже грамотная, благодаря тому, что она уже вовремя покаялась. Она говорит, мне кажется, что я не из того света. Я говорю, а чего? Она говорит, я слышу все это, что женщины говорят, у меня проблема, муж меня не пускает, то муж, то жена. Она говорит, мне все это непонятно. Я говорю, чего? Она говорит, мне кажется, у меня совсем другой взгляд на замужество. Я не замужем, пока нет, но я даже думаю, может быть, мне не нужно. Но теперь я пришла к выводу, что мне нужно все равно выйти замуж. Но теперь я не хочу выйти замуж, я бизнесменка, она говорит. Я состоятельная.
у меня свой бизнес, у меня свое дело есть, я достигла то, что я хочу в жизни. Поэтому я не хочу выйти замуж, чтобы муж что-то мне предлагал или что-то мне делал. Я хочу выйти замуж, чтобы о ком-то позаботиться. Я хочу выйти замуж, потому что у меня есть что предлагать. Представьте, у меня есть что предлагать. Я уже состоялась, у меня есть все, что я хочу. Я хочу выйти замуж, чтобы дополнить кому-то. Чтобы предлагать. Ну, чтобы помочь кому-то дополнить, состояться. У меня столько всего есть, чтобы дать кому-то улучшить чья-то жизнь. Я говорю, ну молодец. Мне хочется кричать и аплодировать ей. Почему? Потому что больше 90, то 70% всех женщин наоборот. Они только ждут, чтобы удачно выйти замуж. И чтобы, может быть, рядом с мужем они стали счастливыми. А она говорит, я уже счастливая. Я хочу добавить счастье тому мужчине, который попадется мне на дороге. Разве это не классно? И между прочим, я вам скажу по секрету. Мужчины, хотя они делают вид, что нет, это я хозяин, но никто из них не хочет получить на свою голову любую арбузу. Не любят арбузу. И арбузы тоже не любят некоторые. Но арбузы никто не хочет. Никто не хочет. Но вам это не скажет. Он скажет, нет, все в порядке, давай. Потому что ему надо завоевать, завладеть. А потом тебе надо, чтобы он просто ждет, чтобы ты пожил у него 2 недели. А потом он скажет тебе, кто тут азайн. Сиди на месте. Ты еще не состоялась до того, а потом, я думала, я надеялась. Плащ, дорогая. Вот, но нет цены. Женщины, которые уже сама себя нашла в Боге. Которые не только материально состоялась, а которая уже счастлива в Боге. Слушайте, девушки, я вам скажу. Можно понять, и можно даже пожалеть женщин, которые говорят, а мы не любимы, потому что они одинокие. Мы не замужем и так далее. Можно это еще понять как-то. Но в принципе я вам скажу, одиночество, отсутствие нелюбимый, это своего рода тоже иллюзия. Слушайте сюда. Почему? Потому что большинство людей, которые себя чувствуют нелюбимыми и одиночество, как раз не те, которые не замужем, а те, которые уже замужем. Можно быть в браке и быть нелюбимым. И это сплошным рядом. Так что нелюбимый и одиночество – это не состояние, которое мужчина может тебе дать. Вы знаете, откуда нужно это иметь? Внутри себя надо это получить в своем личном отношении с Богом. Если ты не будешь счастливым до выхода замуж, оно не прибавится после выхода замуж. Я тебе гарантирую. Стоп, я могу поспорить. Готов поспорить с вами. Как? Отнимутся дальше, да? Написано, что у кого есть, прибавится. А у кого не было, вообще то, что у него было, и это еще отнимется. Вообще у горы, вообще тогда остаться. С катастрофой, с плачем и слезами. Поэтому, если вы говорите сейчас, а я мучаюсь, я не вышла замуж, я одна, работайте над собой. Только счастливая женщина может привлечь в свою сторону счастливого человека. А несчастливую, я вам скажу, кого привлечет. Такой же, как она сама. Да, дайте Богу знать. Наше счастье – это Бог. Это есть некоторые вещи, которые даже сам пастор Sunday не может дать своей жене. Есть некоторые вещи, которые ни один мужчина не даст женщине.
kakoi beoni bil zolatoi. Nada paeta mo naushisa nam polushit udolit farene jizne noe. Fundamental noe. Ottavo kavo prihodit siako shaste. Nikakoi mushina ni moje dat vam, tosh to moje dat tolka sos datel. Nikakoi shelovek ni moje vosponi patreb nos di uvas vacuum. Katuri dojin vosponia tolka sambok. Na idite eta shaste vniom. Zaponite etot vacuum im. Tak da este only szczęśliwy. Wiesz, że lepiej było szczęśliwym. A poka wy budete żdać, żeby on какой-то мужчина, как-то сделает вам счастливым. Посидите. Или как? Да, у вас белый скоро будет волос. А к этому времени уже не надо будет.